Всем привет, ребята! Это мое новое видео. Мы играем в Тайкун Энканто. Вы, наверное, знаете этот мультик. Некоторые знают этот мультик. Довольно сейчас популярен. И так, Сейчас мы пойдем покупать... Это, кстати, Джульетта, мама Мирабель, Луизы и Изабеллы. И сестра Пеппы и Бруно. Вот, это они мадригальцы. Мадригал, я не знаю, как говорить. И вот. И, кстати, Луиза на 121 копеек, рублей. Это мы строим кассету, получается. Так, мы идем, строим вторые стены. Раз, все купили. Пу-пу-пу. И теперь... Не предлагайте мне это Бруно. Не упоминай Бруно. Но. Ладно. Что-то бесит немножко, но сейчас мы построим много всего. Так, идем строим. Идем. Так, тут у нас что-то портрет. Так, нам не хватает на него, сейчас будет хватать. Так. Ой, это маленькая Луиза рядом с Альмой, их бабушкой. Такая милашка. Сейчас мы идем и строим следующую комнату. Я не знаю чью, но пока что пусть у меня деньги копятся, я буду ходить по всяким разным кассетам. Пошлите. Прям, я пошла. Мирабель. Прям. Так, я пришла. Какой-то Love Вероника. Такая. Хотела бы деньги украсть. Чё это он за мной идет? Брысь. Я похрумкиваю. Брысь. Ой, ушел. Прям. Мальчик ушел от меня. Прям. Мы проверяем. Прием. Все, пошлите дальше. Все, пока, мальчик. Я не хочу с тобой дружить. Хоть я почему-то тимюсь. Ну ладно. Ой, извините. Идем дальше к... Кто там? Там у нас Изабелла. Привет. Ой, привет, девочка, привет. Она тоже тимится. И я тоже. Прям. Девочка тимится. Спросим у нее, ты русская? Что не отвечает? Агрессивное молчание. Да она не отвечает. Ну ладно, как хочешь. Так. Ну ладно, я пойду пока. Прям, пока. Прям. Пока. Мы идем вместе с кем-то домой ко мне косить. У меня там много денег, наверное. Идем. Прием. Мы пришли домой. Прием. Прям. У меня 1000. Прием. У меня 1000. Прием. Никто не отвечает. Ну ладно.
кстати, тут будет 2 части. Наверное, я не знаю. Может быть, 2-я часть будет с одной девочкой. Мы, наверное, что-то комнату построим. Или нет? Нет, наверное. Идем. Прием! Уберите эти таблички, чтобы стать Бруно и Луизой. Так, уходим от ослов. Это, наверное, ослы или лошади. Прием! Уберите в эти таблички. А пока что мы строимся. Пошли опять за деньгами. За денежками, то есть, а не за деньгами. Прием. Мы пошли за денежками. Денежками, короче. Это, наверное, следующая комната будет чья-то. И мне кажется, бабули. Не знаю почему. Но почему. Сейчас добавим эту девочку, друзья, пойдем к ней. Идем. Прием, мы идем. Прием, нас приняла девочка в друзья. Прием. Уходим. Блин, а что-то камера у меня плохая включилась. Ну, как бы камера, а лицо какое-то плохое в Роблоксе. Кажется, я не выдержу его. Ну, наверное, выдержу. Прием, у меня включилась другая камера. Прием. Мы пришли к этой девочке. Прием. Где она? Блин, мне так неудобно с этим лицом. Привет, подружка. Мне так неудобно с этим лицом бегать, если честно. Идем. У меня, наверное, там денежки накопились. Накопились денежки. Прием, я иду домой. Прием. Мы идем домой. С песней не упоминай Бруно, но. Не упоминай Бруно, но. Был моей свадьбы, день моей свадьбы, солнце заливало небо, и снова стихом. Бруно возник, и гул праздника, стих, бум, гром. Короче, мне надоело петь, и эта девочка пришла ко мне в гости, у меня опять же камера плохая. И, пожалуйста, не давайте мне эти всякие таблички. Бруно. Ну вот точно сейчас будет какая-нибудь комната. Вот вообще. Это комната Мирабель. Ой, Мирабель. Ну, что ж мне так неудобно-то, Писит. Не хватает денег. Прием, мне не хватает денег. Прием. Мы идем, нам хватает денег. И мы можем купить Мирабель. Мы станем Мирабелькой. Ой, я Мирабель. Воу. Девочка, радуйся. Меня ты будешь выбирать? Девочка, будешь брать? Нет. Ну, что-то написал. Класс. Сейчас напишем ей смайлик. Улыбка дарит всем счастье. Так. Все, девочка. Пошли. Не загораживай мне путь. Пошли. Или... Нет. Ты моя подруга. Все. Она ничего не писала, не ответила, то, что она русская. Только смайлики. Ну ладно. Подождите, я сейчас шоколадку поем. Подождите. Пока, девочка, пока. Денег-то много. Пожалуйста, не осуждайте за то, что я ем шоколадку. Ничего страшного, да? Если я ем шоколадку. Где комната Мирабель?
Меня бесит это лицо, блин. Я сейчас буду заканчивать, меня оно правда бесит. Бесит. Бесит меня это лицо. Устала. Хоть бы от первого лица здесь будет удобненько. Осуждаю за этот экран. Я люблю всех вас, подписчики. У-у-у! Спасибо вам большое, кстати, за 325. 325 подписчиков. Я вообще так рада. Вы просто не представляете. Ням. Он точно будет заканчивать. Мне это лицо так бесит, вы просто не представляете. Блин, мою штуку украли, который говорил прием. Прием. Меня достало это лицо. Прием. Наверное, потом к этой девочке. Она что, вышла? Она вышла из сервиса. Сейчас будем плакать. Ладно, пойдемте к себе. Ну ладно, ничего страшного. Мне так бесит лицо. Короче, все. Сейчас будем заканчивать, ребята. Извините меня, конечно, но будем заканчивать. Мне надоело это лицо. Короче, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь и ставьте колокольчики. Всем пока!